Всем привет, с вами я, Хороший Рыцарь, и сегодня я сделаю последнюю, 4-ю часть обзор на корабли. Да, я вам рассказываю, что последний корабль будет, который я сделал сам. Но, ребят, извините, что я говорю, он немножко маленький. Ну да, он вообще маленький, ну да, потому что у меня не было деталей построить его больше, ну извините. Если как появятся другие детали, я постараюсь сделать еще один большой, тогда может получится сделать на него обзор. Сейчас погнали. Вот этот корабль. Да, вот, короче, сейчас буду о нем все рассказывать. Вот я решил два вот таких вот винта, только без пропеллера вот этого, ну, знаете, сделать. Вон. Так, вот так как он выглядит по сторонам. Угу. Да, вот так сзади. Тут такая крыша у него. Тут руль потом поставлю. Сейчас места нет, у меня нету. А, нет, места тут есть, просто у меня свободного руля тут нет. Пока. Тут еще вот это вот сделал. Лавочка. Понимаю, зачем? Ну пусть, если тут захотят отдохнуть. Капитанский мостик. Кстати, а это ж капитанский мостик. Что тут? Ворот такая носовая палуба. Ну и вот, короче. Да, это обзор немножко мой. Уже сломался. Видите? Ладно, ничего страшного. Сейчас сделаем. Так. Опа. Что, теперь порядок. Ну, короче, ну вот, кажется, видео уже закончилось. Я о нем тут уже все рассказал. Ну да, уж это маленький обзор получился. Ну ладно, с вами был я, Хороший Рыцарь. Всем удачи, всем пока. И не забудьте подписаться. С меня видос, а с вас лайкос.